Добрый вечер. Меня зовут Косенкова Мария Станиславовна. Я архитектор и дизайнер. Я рада приветствовать вас на вебинаре, посвященном камину как элементу интерьера. Напишите в чат, есть ли у вас звук, связь. Поставьте плюсики в чат. Слышите ли и видите ли вы меня? Ну, я смотрю, что все хорошо. Тогда мы будем начинать. В течение вебинара вы можете задавать вопросы, я постараюсь ответить на наиболее интересные из них. На нашем вебинаре мы рассмотрим такие вопросы, как классификацию каминов, особенности строительства камина, требования пожарной безопасности к каминам, электрические камины, газовые камины, биокамины. И в конце остановимся на том, как вписать камин в интерьер. Вначале остановимся немного на истории. История камина начинается с давних пор. Очаг занимал главное место в доме. Жизнь человека напрямую зависела от огня. На нем можно было приготовить пищу, обогревать и освещать помещение. Именно благодаря этим и многим другим качествам огонь прочно вошел в нашу жизнь. С давних пор для обогрева домов использовались большие печи, а камины попали к нам гораздо позже. Впервые подобие камина появилось в Древнем Риме. Это были большие печи с дымоходом, уходящим в потолок. Такая большая печь стояла в центре зала и была способна обогреть огромное помещение. Именно римляне придали камину черты, к которым мы привыкли. После падения Рима средневековые европейцы стали возводить величественные здания. Тогда появился готический стиль, который соединял в себе королевское величие и непреклонную веру в Бога. Как дворцы и замки, камины имели столь же величественный вид. Сложенные из грубого камня, они доставали до самого потолка. В них можно было пожарить целого быка. В XVI веке в истории камина модным стало украшение интерьера колоннами и декоративными пилястрами, изображениями античных богов и тому подобное. Это не могло отразиться на оформлении каминов. Их стали делать из мрамора и гранита. А в качестве украшения использовалась мозаика. В это время камин занял свое место у стены. Появились новые формы и виды. Но времена менялись, а с ними и изменялись и желания людей. И только любовь к огню оставалась неизменной. В наше время камин в доме или квартире уже не является непосредственным источником тепла. Скорее его можно смело назвать декоративным элементом, изредка используемым по назначению. А какие камины встречали вы? У кого есть дома камин и какой? Напишите в чат. Ни у кого нет камина. Очень хорошо. Тогда мы продолжим далее. А кто-нибудь из вас видел вживую деревенскую печь? Может быть, кто-то видел какой-то необычный камин где-то в гостях или, может быть, какой-то передаче с изысканным убранством или огромных размером. Поделитесь своими впечатлениями в чате. Ну вот Екатерина пишет, что да, а, кирпичный. А какой камин? Да, есть очень необычные камины, и большие, красивые. Сейчас я вам немножко расскажу а, о необычных каминах. На слайде
вы можете видеть необычные камины. Дизайнеры многих фабрик соревнуются между собой в нетривиальном подходе к оформлению каминов, к облицовке или выполнению обычного корпуса, например, в виде старинного сундука, каменного грота или морского дна. Не отстают от них и обычные художники-любители, создающие оригинальные каминные модели собственного производства. По новаторству и оригинальностью каминных моделей мало кто сравнится с французской компанией Focus, предлагающей просто футуристические варианты. Например, камин в металлическом корпусе с имитацией ручного разрыва жерла каминной топки или камин в виде трубы, объединяющий топочную камеру и дымоход. Камин Акон от компании Head and Glow единственный в мире прибор, работающий на воде, вернее на кислороде, получаемом из воды посредством электролиза. По способу установки камины делятся на пристенные, угловые и отдельно стоящие. Рассмотрим пристенный камин. Как следует уже из его названия, пристенный камин – это камин, располагающийся у стены. В отличие от стройного камина, пристенный камин полностью или частично выступает за контуры стены. Также от стройного камина пристенный камин отличается тем, что его можно сооружать в уже построенном доме. Пристенный камин можно назвать наиболее распространенным видом камина. Пристенный камин имеет дымоход, который обычно пристраивают к несгораемой стене. Пристенный камин может иметь множество вариантов отделки. Кирпич, искусственный, натуральный камень, керамическая плитка. Такой камин занимает много пространства, и поэтому в помещениях малых размеров его не устанавливают. Следующий вид классификации каминов по способу установки – это угловой камин. Он является одним из наиболее популярных и красивых видов камина. Расположение камина на телевизор над камином, смотря какой вид камина. Давайте в конце вебинара рассмотрим этот вопрос. Следующий вид угловой камин располагается в углу помещения. Это расположение очень привлекательно, особенно если отверстие камина ориентировано по оси угла, образуемого стенами помещения. Размещение кресел полукругом перед камином позволяет создать спокойное пространство около него. При подобном расположении камина в прошлом зачастую применялись наклонные стенки дымовой камеры. В нынешнем интерьере более подходящим является двухкамерный тип. Наружные камеры могут иметь самое различное художественное и материальное решение. Дымоход углового камина располагают в одной из стен жилого помещения. Конструкция открытой части дымовой камеры может быть сделана из бетона, металла или легких блоков для стальной несущей конструкции. Поверхность может быть оштукатурена или обложена кирпичом, природным камнем и тому подобное. Оформление пространства очага и домовой камеры может быть сходно с любым видом камина в колонне или стене. Далее мы рассмотрим встроенные камины. Встроенный камин, как следует из его названия, встраивается в стенную нишу или в колонну. Такой камин занимает минимум места в каминном помещении. Строительство встроенного камина, в отличие от пристенного камина, наиболее правильно начинать на этапе возведения дома, в процессе кладки стен, ввиду того, что часть топливника и весь дымоход такого камина находится в толще стены. В противном же случае трудозатраты на возведение такого камина возрастут на порядок. Потребуется вырубать в стене нишу для камина и дымохода. Вход топливника встроенного камина, каминный портал, как правило, обрамляют выступающий за контуры стены кладкой полкирпича.
Внутренние габариты портала, топочное отверстие встроенного камина, в зависимости от размеров каминного помещения, находятся в диапазоне от 70 на 60 до 80 на 70 сантиметров. Для маленького помещения 18-22 квадратных метра размеры желательно немного уменьшить, примерно на 5-10 сантиметров. Следующий вид – это отдельно стоящий камин. Отдельно стоящие камины еще называют островными. Они представляют собой плоскую ровную площадку, несколько возвышающуюся над уровнем полового настила всего помещения. Площадку выполняют либо совершенно неприкрытой, вариант открытого камина, либо огороженной стеклянной стеной, вариант закрытого камина. Над площадкой располагают дымосборник, который соединяют с дымовой трубой. Коэффициент полезного действия при выработке тепловой энергии полностью открытой топки не превышает показатель выработки тепла привычного костра. Поэтому подобные островные камины, конечно, имеют наиболее оригинальный дизайн, но обладают наименьшей теплоотдающей способностью и занимают очень много места. Поэтому располагать такие камины в малых и средних помещениях нерационально. Ну, может быть и так. Может быть, это и пожароопасный вариант. Вообще при эксплуатации любого камина обязательно нужно соблюдать меры пожарной безопасности. Мы их в течение нашего вебинара рассмотрим обязательно. Также камины классифицируются по назначению. По назначению камины делятся на камины из кирпича, на печи-камины, на камины-каменки, на уличные камины и на декоративные камины. Как вы относитесь к фальш-каминам? Напишите в чат. Кто-нибудь имеет дома такой камин? Ну, а у кого-нибудь есть дома камин, фальш-камин? Очень хорошо, да. На самом деле фальш-камины тоже очень красиво смотрятся в интерьере, оживляют его и очень неплохие, особенно для квартиры. Кстати, знаете ли вы, что, оказывается, сидение у костра, не обязательно настоящего, на самом деле вызывает разные физиологические изменения. Например, снижает артериальное давление. Это научно доказанный факт. Полезно будет также просто закрыть глаза и некоторое время послушать треск горящих в камине поленьев. Такая практика помогает снять стресс, улучшает сон. Также в топку камина можно добавлять различные травы или капнуть несколько капель эфирного масла на поленье, но до того, как вы зажжете камин. Они не только наполнят атмосферу вашего дома непередаваемым ароматом, но и окажут благотворное влияние на ваше общее состояние, нервную систему. Психологи рекомендуют время от времени проводить очищение от негатива с помощью огня. Итак, давайте с вами рассмотрим, мы немного отошли от классификации каминов по назначению, рассмотрим камин из кирпича. Камин из кирпича это, пожалуй, наиболее самый распространенный традиционный вариант конструкции камина. Кирпичные камины долговечные, прочные, огнестойкие и просты в эксплуатации, построении. К тому же используемый конструкционный материал позволяет выложить какую угодно форму. Камин из кирпича может быть как открытым, так и закрытым. Следующий вид – это печи-камины. Печь-камин, как следует из его названия, сочетает в себе и камин, и печь. Печь-камин имеет две топки – топку печи и топку камина. В ее конструкции предусмотрены две системы дымоходов, поэтому печь и камин можно топить как одновременно, так
раздельно. Это делает печь-камин наиболее рациональным а, типом отопительной системы. Печь и камин являются современным высокоэффективным отопительными агрегатами, сочетающими в себе качество открытого камина, возможность наблюдать за живым огнем, с безопасностью и эффективностью отопления закрытой печи. Печь-камин предназначена для обогрева жилых помещений, коттеджей, дачи и тому подобных сооружений. В качестве топлива используются сухие дрова или древесные брикеты. По своим теплотехническим качествам печи камины, конечно, не заменяют отопительные печи, но в большинстве случаев являются достойной альтернативой им. А отопительные блоки типа печь-камин целесообразно устанавливать в садовых и дачных домиках, где желательно иметь и камин, и небольшую встроенную плиту и духовку. Камины-каменки– это камин-печь для бани. А камин-каменка является универсальным отопительным агрегатом. Традиционно печки сооружались из кирпича, но в настоящее время многие потребители ищут варианты попроще, но по качеству не хуже кирпичной модели. Изготавливают их из металла. Отсюда и простота конструкции и изготовления, и простота монтажа, и возможность немного сэкономить на покупке. Чтобы наполнить каменку, необходимо пользоваться самыми различными видами минералов. Совершенно неважно, нравятся они вам или нет. Каждый из них отличается индивидуальными характеристиками и неповторимыми свойствами. Все камни для банной печи обладают своей неповторимой особенностью. Материал должен обладать термостойкостью и не должен реагировать на высокую температуру и ее скачки. Лучше всего использовать камни округлой и гладкой формы. Такая форма оптимально способствует циркуляции и распределению нагретого воздуха, а значит воздух прогревается быстрее и лучше, и образованию пара. Кроме того, гладкие камни лучше сопротивляются растрескиванию. Проверить камень на пригодность в домашних условиях достаточно просто. Нужно просто раскалить его и бросить в воду. Если при этом он не расколется и от него не пойдут пузырьки, можно считать, что камень прошел проверку. При расчете необходимого количества камня используется упрощенная формула. 6 кг камней на 1 квадратный метр помещения, парилки. При этом камни закладывают в следующем порядке. На самый низ укладывают самые крупные, затем среднего размера, и уже на самом верху самые мелкие, диаметром 5-6 см. Меньше укладывать просто не стоит. А для электропечи необходимо подбирать небольшие камни. Между решетками тенов расстояние совсем небольшое. Поэтому, чтобы избежать пустот и повысить теплоемкость печи, надо уложить побольше мелких камней. Но со временем у камней любой породы происходит ухудшение качественных показателей. Из-за многочисленных нагревов, охлаждения они могут начать крошиться, падает показатель коэффициента отдачи тепла. Поэтому раз в год необходимо полностью перебирать камни, осматривать, удалять потрескавшиеся и промывать их. Категорически не подходят для каменки камни засадочных пород. Они имеют высокую гидрофильность и низкую термостойкость, поэтому быстро начинают крошиться. Не подходит для бани гранит, в нем очень много кремнезема. Не следует подбирать камни вдоль железной дороги. Из-за обработки их криозотом в бане будет стоять неприятный запах. Хорошо подходит речная галька. Лучше отбирать слегка приплюснутой формы. Из нее получится плотная, хорошая укладка, что улучшит теплоотдачу печки. При этом камни надо подбирать только темного цвета, избегая прожилок или вкраплений красного цвета. Это выход железа. При использовании такого камня в бане могут образоваться окислы железа, вредные для здоровья. Также хорошо подходят для бани камни магматических пород, такие как жадеит, габродиабаз, талькохлорид, малиновый кварцит, белый кварц, порфирит и базальт. Для получения оптимального эффекта без существенных затрат можно комбинировать различные типы камней. Например, вниз можно положить крупный базальт, габродиабаз, а сверху не такой крупный жадеит.
Уличные камины являются очень близкими аналогами домашних каминов, и поэтому их конструкции очень близки. Для кладки садовых каминов используют те же материалы: кирпич, бетонные блоки, камень. Главное отличие уличных каминов от каминов, устанавливаемых в квартире или доме, заключается в том, что они подвержены воздействию атмосферных осадков и ветра. Поэтому при строительстве уличного камина обязательно нужно учитывать климатические особенности региона строительства. От этого зависит, какие материалы будут применены. Также к отличиям уличного камина от домашнего может быть отнесено отсутствие заслонки в дымоходе камина. Эта особенность уличных каминов обусловлена тем, что на улице воздухообмен не может создавать заметные помехи, как в комнате. Уличный камин часто пользуются камином барбекю. Однако уличный камин, в отличие от камина барбекю, не предназначен для приготовления пищи. Уличный камин предназначен для создания уютной атмосферы и оригинального оформления пламени на улице. Другими словами, уличный камин имеет больше не функциональное, а декоративное назначение. Поэтому его следует рассматривать лишь как притягательный элемент ландшафтного дизайна. Поэтому, если вы хотите сделать более уютными вечерние летние посиделки под пледом, на качелях перед огнем, то вам подойдет уличный камин. Это ваш вариант. Камины барбекю – это по сути уличные печи. Обычно такие камины представляют собой отдельные сооружения, никак не связанные с жилыми постройками. Конструкция таких каминов может быть самой разнообразной, определяется фантазией мастера. При их сооружении основное внимание уделяется их декоративным качествам. Камины барбекю в последнее время все более часто совмещают с газовыми плитами, коптильными, мойкой. Неотъемлемым атрибутом хорошего камина барбекю также являются разделочные столики, ниши для кухонной утвари, вертел с электроприводом и гриль. Камин барбекю следует располагать в беседке, садовом домике или просто под навесом для уменьшения разрушающего действия атмосферных осадков. А, Насчет этого я вам не подскажу, является ли уличный камин отдельно состоящим строением. Скажите, у кого есть, может быть, кто-то живет в частном доме или на даче, у кого есть камин барбекю? Поделитесь в чате. Или, может быть, кто-то видел у знакомых такой камин. Никто не видел, да? Ну, тогда мы есть, да? Ну, на мой взгляд, это очень удобная вещь. А, Далее мы остановимся на декоративных каминах. Декоративные камины используют не для отопления, а для украшения помещения. Размещать декоративные камины имеет смысл в домах, где не предусмотрено наличие дымоходов, например, в типовых многоэтажных зданиях. Горение пламени в таких каминах, как правило, имитирует электрическая подсветка или некоторое количество свечей. Для сооружения декоративного камина нет необходимости приобретать огнестойкий материал. Основанием под него может служить простой деревянный каркас, который прикрепляет к стене с помощью дюбелей. Обшить декоративный камин можно древесно-волокнистыми или древесно-стружечными плитами, которые по своей окраске напоминают природный камень или кирпич. Если для имитации пламени в декоративном камине вы хотите использовать электрическую лампочку, ее нужно окрасить в красный цвет термостойким лаком, установить ее в топливнике и обложить дровами. Включенная лампочка будет освещать дрова, создавая иллюзию их горения. Непременным требованием к любому типу каминов является открытый доступ к порталу. Портал должен быть обращен в центральную часть комнаты. Кроме того, камин необходимо сооружать таким образом, чтобы рядом имелось пространство для организации места отдыха. Обязательное условие для комнаты, в которой планируется постройка, являются потолки не ниже 3 метров.
Далее нужно определить размер такой важной детали, как топка. Топка должна быть такого размера, чтобы при ее использовании она могла полностью охватить все помещение, в котором находится камин. Ее размер должен относиться к размеру самого помещения как 1 к 50. Основные элементы камина – это топливник и дымоход. Правильное сооружение этих элементов обеспечит отсутствие дыма при топке. Под – это то место, где происходит непосредственно горение дров. Он располагается на каминном столе и должен быть выше уровня пола. Под приподнимается для того, чтобы процесс горения дров не зависел от сквозняка. Между подом и предтопочной площадкой находится зольниковая камера, которая предназначена для сбора недогоревших дров и золы. Участок пола перед камином лучше всего изготовить из камня или специальной напольной плитки, либо же из металла. Расположение каминного дымохода внутри внешней стенки, либо внутри стенок, которые размещены вдали от кровельного конька, считается неудачным. Дело в том, что дымоход камина, размещенный в наружной стене здания, зачастую может стать причиной проблем с функционированием этого отопительного сооружения в зимний период, а расположенный вдали от конька дымоход значительно возвышается над самой кровлей. Дымоход должен быть такой высоты, чтобы в закрытой топке возникало необходимое разрежение, либо тяга, в том случае, если камин открытый. Поэтому минимальная высота дымохода не ниже 5 метров от поверхности горения. А если дымоход выше 12 метров, то придется использовать некоторые приспособления для того, чтобы топливо в нем горело подольше. В связи с тем, что в топке возникает повышенное разрежение, его также необходимо ограничивать. Также нужно следить за дымовыми каналами. Они должны располагаться не ниже каналов вентиляции. Канал дымохода должен иметь хорошую теплоизоляцию, выполняться из несгораемых материалов, обладающих высокой плотностью, которые помогают добиться того, чтобы он был герметичным. Большая часть дымохода должна пролегать в отапливаемом помещении. Зачастую дымоход строят в виде шахты из кирпича, в которой расположена труба из нержавеющей стали, либо располагают специальные дымоходные блоки из керамики разнообразных видов и размеров. Также дымоход можно изготавливать в виде двухстенных металлических конструкций, теплоизоляцию в которых обеспечивает базальтовое волокно. Камины принято классифицировать в зависимости от размещения пода. При этом различают три вида каминов. Камины, у которых основание топки располагается на уровне пола, камины, у которых основание топки размещается на 30-50 сантиметров выше уровня пола, и камины, у которых основание топки располагается на 40-60 сантиметров выше поверхности пола. По виду излучения тепла камины разделяются на камины с односторонним, двухсторонним и трехсторонним излучением. Наиболее часто встречаются камины с односторонним излучением. Их основное преимущество заключается в упрощенном изготовлении с применением кирпича или бутового камня. Они отличаются наибольшей теплоотдачей. Отдача лучистого тепла в таких каминах происходит за счет его отражения от наклонных боковых поверхностей и задней поверхности топливника. Камины же с двухсторонним излучением тепла отличаются более оригинальной конструкцией и улучшенным внешним видом. Правда, они имеют ряд недостатков, в числе которых можно назвать следующие. Необходимость увеличения объема воздуха, подаваемого в помещение из-за большой поверхности излучения. Уменьшение доли лучистой теплоты, которая поступает в помещение из-за отсутствия отражающей поверхности топки. Увеличение площади защищенной поверхности перед камином. Достоинством же каминов с трехсторонним излучением заключается в их оригинальном внешнем виде. Однако камины с трехсторонним излучением тоже имеют ряд недостатков. Увеличение площади защищенной поверхности в 3 раза. Защищенная поверхность должна располагаться с 3 сторон камина. Излучение тепла идет в 3 направлениях, однако реальной эффективностью обладает лишь одна отражающая поверхность камина. Небольшая общая теплоотдача камина. В зависимости от вида топливного отверстия различаются камины открытого и закрытого типа. Так как камины – это конструкции, предназначенные для сжигания топлива и последующего выделения тепла, эффективность работы
каминов определяется коэффициентом полезного действия. Внешний вид топливного отверстия непосредственно влияет на коэффициент полезного действия камина. Современные камины обладают низкой теплоотдачей, то есть для того, чтобы камин поддерживал в комнате определенную температуру, нужно сжигать достаточно большое количество топлива. Открытые камины, как мы уже говорили, это камины, имеющие топку открытую с одной стороны, с одной, из двух или с трех сторон. Открытый камин может быть открытым даже по всему периметру. Однако традиционный открытый камин – это камин, топка которого открыта лишь с одной фасадной стороны. Открытый камин, в отличие от закрытого, требует очень много кислорода. В зависимости от размера камина расход воздуха может колебаться в пределах от 200 до 1000 кубических метров в час. Открытый камин берет воздух по всей поверхности топки. Чем она больше, тем больше воздуха втягивается в камин из помещения. Недостаток открытого камина заключается в низком коэффициенте полезного сжигания, не превышающего обычно 15%. Закрытый камин – это обычный традиционный камин, оснащенный встроенной топкой или просто каминной дверцей. Камин закрытого типа – это устройство нового поколения. Топочные отверстия у такого камина закрыты подвижными дверцами из специального жаростойкого стекла, что позволяет увеличить его полезного действия до 75–80%. Простейший способ получить камин с высоким коэффициентом полезного действия – это построить печь-камин. Как мы уже говорили ранее, отличительной чертой такого сооружения является то, что оно объединяет в себе функции печи и камина, то есть является наиболее практичным. Печь-камин имеет две топки – топку печи и топку камина. Две системы трубопроводов, топить можно их и как вместе, так и отдельно. Печь-камин устанавливают на фундамент из бутового камня на песчаной подушке, толщина которого должна составлять 20–30 см. Глубина закладки фундамента до 1 метра. Наиболее важная составляющая камина, печи камина, это переход от хайлак до насборнику. Стенки топливника печи камина зачастую выполняются под небольшим наклоном. Это делается для более качественного отражения лучистой энергии. Колосниковую решетку, от которой зачастую избавляются в обычных каминах, желательно монтировать в основание печи камина. Также следует остановиться на топливе для каминов. Нередко производители каминов указывают предпочтительный для их изделий вид топлива. Это может быть торф, топливо для камина, древесина, буруголь и прочее. Уголь в большей степени подходит для печи каменки, тогда как в качестве топлива для камина более подходят различные сорта древесины. Когда требуется быстро нагреть воздух в помещении, то для растопки лучше использовать мягкие сорта, тополь, иву, например. Но для того, чтобы не надо было часто вскакивать и подкидывать поленья, нужно класть в камин кленовые, осиновые или дубовые поленья, которые сгорают медленно и поддерживают температуру на протяжении нескольких часов. Не помешает также знать, что много сажи образуется при сгорании березовых чурок, а сосна ольха, наоборот, выжигают ее из дымохода. Не следует сжигать в открытом очаге хвойные смолистые поленья. Во время горения они разбрасывают очень много искр, что не только пачкает камин, но и может привести к возгоранию мебели. Причем горящие хвойные породы из-за смол, находящихся в них, выделяют резкий запах. Приятен аромат горящих яблоневых, вишневых поленьев, можжевельника. Также камин можно топить палетами или топливными гранулами. Они представляют из себя небольшие капсулы из мелко переработанных спрессованных остатков лесопильного производства, древесной муки, щепы, коры, опилок, а также отходов сельхозпереработки, лузги подсолнечника, торфа, соломы. В отличие от обычных дров, пелеты имеют небольшую влажность 10% и высокую плотность
и могут применяться не только в качестве топлива для домашних каминов, но и для больших водогрейных систем с автоматической подачей, куда пелеты подаются дозированно. Древесные брикеты, произведенные из отходов деревообработки, сучьев, хвои, корней деревьев, в отличие от пелет, имеют более крупную структуру. Предлагаются в форме цилиндров или больших восьмиграммных поленьев с отверстиями внутри. Эффективность дровяных брикет очень высока и сравнима с каменным углем, превышая тепловую эффективность обычных дров в несколько раз. Уголь, предлагаемый в качестве каминного топлива, может быть нескольких видов – бурый, каменный или древесный. Бурый уголь занимает промежуточное положение между торфом и каменным углем. По сравнению с последним имеет не очень высокие энергетические показатели. Древесный уголь применяется в основном для работы мангалов и барбекю, но также может использоваться в качестве каминного топлива, так как превосходит теплотворную способность обычных дров в 4 раза. Также становятся популярными и новые предложения топливного рынка – угольные поленья из древесных брикетов, которые дают много тепла и не выделяют при горении опасных газообразных веществ. А какое топливо для камина используете вы? Породы какие деревьев предпочитаете? Напишите в чат. Вы же писали, что есть березовые, да, березовые дрова очень хорошие. Но вот сосна не очень подходит для камина на самом деле. От сажи очищают березовые дрова. Есть специальные средства для очистки камина, которые продаются в специальных магазинах. Сейчас мы немного остановимся на уходе за камином, так как за ним обязательно нужно ухаживать. Чтобы он хорошо топился, он должен быть чистым. Топку нужно чистить обязательно каждый сезон, а дымоход раз в 3 месяца. Это относится к дровяным каминам. Перед началом отопительного сезона нужно удалить сажу и золу через проемы, закрытые кирпичом или дверкой. Поработав кочергой, после чистки нужно плотно закрыть дверцу, а кирпичи поставить на место, зафиксировав раствором. Удалить из топки пепел и мусор. Перед уборкой нужно убедиться, что камин полностью остыл. А мелкие частицы можно просто подмести или пропылесосить. Перед следующим использованием камина нужно проследить, чтобы заслонка была открыта настежь. Самое мудрое решение – это доверить проверку дымохода профессионалу. Специалист осмотрит дефлектор, защищающий дымоход от попадания пыли, мусора, осадков и мелких птиц, прочистит трубу, проверит швы и стыки, устранит дефекты и подтвердит безопасность эксплуатации камина. Камин может дымить при растопке, если долго не топился и осырел, а также из-за обратной тяги в трубе, когда в доме прохладнее, чем на улице. В таких случаях нужно открыть задвижку прямого хода, если она есть, или прогреть трубу, сжигая бумагу в ее основании и одновременно разводя огонь в топке. Можно также перед разжиганием огня прогреть холодный дымоход, направленный в трубу лучиной или каминной зажигалкой. После растопки не забудьте закрыть задвижку. Камин хуже справляется с отоплением из-за низкого качества топлива, отложений сажи или неплотной заслонки. Нужно проверять состояние топки каждый месяц, периодически топить камин дровами из осины, ольхи или березы. Они способствуют выжиганию сажи. Опасность сажи в том, что вместе с ней при неполном сгорании топлива накапливается криозот. Это легковоспламеняющееся вещество, которое может привести к пожару. Если сажа скапливается на стеклокерамической дверце, бывает достаточно кратковременного интенсивного горения. Высокая температура сожжет частицы сажи.
противном случае можно намочить скомканный лист бумаги, окунуть его в пепел на дне камина и протереть стекло этой бумагой со слоем пепла, после чего протереть чистой бумагой. От сажи не останется и следа. А от золы избавляться слишком часто не стоит. Зола на дне очага изолирует поверхность от жара. Для растопки камина лучше использовать только натуральное дерево, белую матовую бумагу. А другие горючие материалы могут навредить и дымоходу, и вашему здоровью. Если топите брикетами, выбирайте те, у которых количество загрязняющих веществ минимально. Лучше отказаться от древесины хвойных пород. Безопаснее топить камин дровами, брикетами лиственных пород. Они самые экологичные и дольше всего держат жаркий огонь. Для регулярного ухода за камином нужно обзавестись всеми необходимыми инструментами: совком, щеткой, щипцами, кочергой. Для каминов с открытой топкой нужно приобрести защитный экран, а, который обезопасит жилище от стреляющих искр. Никогда нельзя заливать пламя водой. Камин может потрескаться из-за перепада температур. Сейчас мы кратко остановимся на растопке камина. Разведение огня на самом деле не терпит спешки. Если дрова сухие, для запала достаточно кусочка бересты или нескольких тонких лучин. И вот огонь уже весело резвится в камине. Но чаще бывает, что дрова сыроваты. И при растопке они чернеют, дымят и гаснут. Таким дровам не хватает температуры для горения. В этом случае нужно не спеша сделать 2-3 натопки тонкими лучинками, дать им прогореть и образовать хотя бы небольшой слой горящих светящихся углей. Сырые дрова, положенные на такие угли, начнут потихоньку сохнуть и слегка шипеть, а затем займутся огнем. Когда сторона поленьев, лежащих на углях, обгорит и станет серовато-белой, можно кочергой аккуратно перевернуть дрова и распределить их в топки, так, чтобы между ними было небольшое расстояние, примерно 2-3 сантиметра. Дрова тут же хорошо загорятся. Когда пламя в камине уже устойчивое, не нужно подбрасывать сразу много дров. Они, конечно, займутся и будут сильно гореть шумом и огнем, но, во-первых, все быстро уйдет в трубу, а во-вторых, и это главное, камин в такой ситуации можно перегреть. Может лопнуть кирпичная кладка, и печные газы ринутся в трещины. Если у вас камин с дверцами, отлучаясь от него, прикрывайте их. Силу тяги можно отрегулировать поддувальцами в нижних частях дверок. Тягу в камине можно регулировать с задвижкой в трубе, но прикрывать ее во время топки можно не больше, чем на четверть. Когда камин разгорится и пройдет несколько часов, разогретые кирпичи топки начинают излучать полезное тепло. Главное не оставлять в камине даже части полена, пусть оно совсем черное, не горит и не дымится. Это опасно. В закрытой топке камина очень высокая температура, и недогоревшее дерево почти наверняка начнет тлеть, а затем и загорится. Закончив топку и закрыв задвижку, мы перекрываем выход печным газом, в том числе и опасному угарному газу, который выдает себя маленькими синими язычками пламени. Таких язычков по окончании не должно быть совсем. Можно оставить небольшое количество мелких красных угольков, разбив их кочергой, но только в том случае, если у вас в трубе стоит простая печная задвижка, в которой есть небольшой зазор для выхода горячих печных газов. Хотя, конечно, через такую задвижку теряется большое количество тепла. Сейчас мы остановимся на электрических каминах. Электрические камины столь удобны и популярны, что они все больше вытесняют традиционные дровяные. И это неудивительно. Ведь ко всем своим плюсам в простоте установки и обслуживания электрокамины полностью исключают ощущение имитации искусственности. Они не только полностью передают эффект открытого пламени, но и позволяют задать необходимую температуру или вовсе отказаться от обогрева комнат, что особенно актуально в домах с хорошо продуманной системой обогрева отопления или же просто в жаркую погоду. Отсутствие искр, дыма, пепла, копоти, а соответственно и отсутствие необходимости в дымоходе, отдельной вентиляционной системе
как раз и сделали удобным и популярным камины в городских условиях. Кроме того, что электрокамин не привязан к определенному месту расположения, он вообще может не занимать места. Конечно, если хозяева сами не решат выполнить солидный портал, обрамляющий очаг. В настоящее время все большую популярность набирают газовые камины для дачи. Их частично или полностью автоматизированные топки живым огнем позволяют успешно обогреть загородный дом и создать уютную атмосферу. Газовые камины могут работать как на магистральном, так и на сжиженном газе, поэтому их установка возможна в любом дачном домике. Удобство эксплуатации классических дровяных каминов сомнительно. Необходимо заготавливать дрова или топливные брикеты, растапливать камин и постоянно следить за ним во время топки во избежание пожара. К тому же эффективность дровяных каминов невысока, а выброс вредных веществ в атмосферу велик из-за неполного сжигания топлива. Газовые камины для дачи лишены всех этих недостатков. Они безопасны, легки в управлении, не требуют заготовки дров, растопки, постоянного контроля. Конструкция газовых каминов обуславливает их эффективность. Топка газовых каминов обычно выполняется из жаропрочной стали. Стенки топки имеют ребристую поверхность, благодаря чему увеличивается площадь теплоотдачи. Внутри топки в нижней ее части расположена газовая горелка с датчиками автоматизации и пьезоэлементов. Биокамины могут использоваться в любом помещении. Их установка не требует сложных монтажных работ. В процессе эксплуатации биокамин не выделяет, как электрокамин и газовый камин, пепла, копоти, дыма и золы. У него отсутствует вытяжка, так как пламя образуется из чистого органического биотоплива. Он несет чисто декоративную функцию, как и электрокамин. Все, что требуется для установки биокамина, это небольшое свободное пространство в комнате, будь то угол, стена или полка, на которой может быть размещен биокамин настольный. Также отопительный прибор может быть расположен и в центре помещения. Основная конструкция – это топка с встроенным резервуаром и горелками. Топливо, выпускаемое для данных устройств, заливается в специальный отопительный блок. Регулировка пламени производится крышкой слайдера, которая под воздействием металлической палочки скользит по направляющей. Облицовывается биокамин огнеупорным стеклом, сталью, мрамором или гранитом. Благодаря нержавеющей стали отопительный блок не подвержен деформации при высокой температуре. Смещенная система заправки исключает получение ожогов при подливании биотоплива в резервуар. За счет конструкции стенок газы в биокамине не скапливается, что исключает внезапные хлопки и взрывы. Топливо в биокамине образуется за счет горения этанола. Он изготавливается из растительного сырья, такого как пшеница, рис и кукуруза. В процессе производства вырабатывается экологически чистое для окружающей среды топливо. При горении биоэтанол выделяет только углекислый газ и воду. Никакие ядовитые продукты топлива не содержит. Биокамины для квартиры растапливаются только специальным продуктом горения, который предлагается в отделах строительных магазинов. Благодаря свойствам топлива для современных каминов исключено возгорание близкорасположенных предметов, так как во время горения пламя не имеет искр. Также биотопливо исключает наличие летучих веществ, поэтому корпус биокамина всегда остается чистым. Чтобы камин гармонично вписался в интерьер, конечно же, вначале нужно определиться с подходящим типом будущего камина, с его желаемым стилистическим оформлением, так как камин в помещении не является самостоятельным элементом, существующим сам по себе. Он представляет собой неотъемлемую часть архитектурного решения оформления помещения, в котором находится. По стилистической принадлежности можно условно разделить на 4 вида. Классический стиль, стиль кантри, модерн и стиль хай-тек.
Основным отличием камина, принадлежащему классическому стилю, является наличие П-образного портала. Портал – это верхняя декоративная часть камина, которую обычно изготавливают из разных материалов. Стиль кантри переводится как провинция или деревня. Для камина, принадлежащему данному стилю, свойственен D-образный портал. Еще одной отличительной особенностью очага в стиле кантри является наличие балки из дерева, помещенной поверх портала. Внешняя оболочка тракта для отвода дыма в изделиях, принадлежащих стилю кантри, обычно выполняется из гипса. В стиле модерн основывается на элементах, присущих классическому стилю. Однако дизайнерская мысль данного направления позволяет сочетать камин с современным дизайном не только жилых помещений, но и офисов. Очаги, относящиеся к стилю модерн, имеют форму прямоугольника или полукруга и занимают собой пространство по вертикали от пола до потолка. Стиль хай-тек, появившийся не так уж давно, воплощает к себе современные высокие технологии. Камины, относящиеся к данному стилю, сильно отличаются от своих предшественников. Они выполнены из бетона, огнеупорного стекла, шамота, переклаза и, как ни странно, воды. Дизайн камина в стиле хай-тек может быть крайне удивительным и необычным. По внешнему виду камины трудно поддаются классификации. Сколько людей, столько вкусов, а значит столько и каминов. Обычно различия касаются конструкции портала, а также строительных материалов, из которых выполнен камин. Одной из самых распространенных моделей является кирпичный камин. Очень популярны и распространены английские камины с отделкой из древесины. При наличии средств можно остановить свой выбор на французском камине из мрамора или гранита. Камин наподобие голландской печки хорошо сохраняет тепло и после того, как в нем прогорят дрова. Скромные отопительные свойства такого камина усилятся, если изразцы сделаны с так называемой рубашкой, полностью сохраняющей теплый воздух. Они могут сохранять тепло до утра. Однозначные варианты планировки и размещения камина вряд ли приемлемы, поскольку все зависит от индивидуального объемно-планировочного решения. Но однако в любом случае следует придерживаться общих правил. Камин обычно располагают у внутренней капитальной стены. Не рекомендуется устанавливать его у наружных стен или напротив стен с окнами и дверными проемами. В этих местах камин не будет защищен от сквозняков и переохлаждения. Поскольку коэффициент полезного действия у каминов довольно мал, то для сохранения тепла в помещении рекомендуется утеплить окна и двери. Не следует устанавливать камины, особенно оборудование открытой топкой, в коридорах или рядом с лестницей. Нельзя устанавливать камин в комнате, площадь которой менее 20 квадратных метров. Такие помещения не обеспечивают поступление воздуха, достаточного для сгорания топлива. Естественно, эти рекомендации не относятся к декоративным каминам, фальш-каминам, электрокаминам, газовым и биокаминам. Вот. На этом наш вебинар подошел к концу. Теперь я могу ответить на ваши вопросы. Вот Инна задает вопрос, что можно расположить над электрокамином. Знаете, так не видя интерьера, дать однозначный совет достаточно сложно. Это может быть как полка с расположенными на ней какими-то декоративными элементами, как какая-то картина. Можно оформить декоративно саму стену какими-то нишами, еще чем-то. Это не видя интерьера, не зная стиля, и достаточно сложно сказать. У кого есть еще вопросы? Хотите вебинар по устройству бани? Ну, подумаем над этим. Если вам это интересно, то можно следующий вебинар посвятить этой теме. Наш вебинар подошел к концу. Спасибо большое вам за внимание. До свидания, до новых встреч.